если как-нибудь на миг удастся мне забыться, памятью к недавней старине лечу я вольной, вольной птицей. Дремала пушка золотая на груди у тёса река. Утром в путь она умчалась рано, по лазури весело играя. Синие горы Кавказа, приветствую вас! Вы взлелеяли детство мое, вы носили меня на своих одичалых хребтах. Я ждал, схватив рогатый сук, минуты битвы. Сердце вдруг зажглось жаждою борьбы и крови. Да, рука судьбы меня вела иным путем, но нынче я уверен в том, что мог бы быть в краю отцов не из последних удальцов. Я ждал.